Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте! Президент Петр Порошенко в ходе телефонного разговора с госсекретарем США Джоном Керри предложил возобновить женевский формат переговоров для мирного решения ситуации на Донбассе. Петр Порошенко подчеркнул важное заявление США о непризнании результатов и осуждении псевдовыборов 2 ноября на Донбассе. В свою очередь Джон Керри выразил поддержку со стороны США действиям президента Украины по соблюдению мирного процесса. Стороны обсудили детали военно-технического сотрудничества, а также вопрос визита в Украину вице-президента США Джозефа Байдена 25. 1 ноября. СНБО рекомендовал президенту Украины отменить закон об особенностях местного самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской областей. Об этом вчера сообщил заместитель секретаря Совета нацбезопасности Александр Литвиненко. Также СНБО поручил разработать законодательные акты, которые бы регулировали экономическую и налоговую деятельность на этих территориях. Вместе с тем Петр Порошенко отметил, что необходимо ужесточить контроль на блокпостах на Донбассе сообщил, что сформированы несколько новых частей, которые позволят уже сейчас Перекрыть возможное проникновение террористов вглубь страны. Президент Украины Петр Порошенко подписал указ о введении в действие решения СНБО 12 сентября о комплексе мер по укреплению обороноспособности государства. Документ размещен на сайте главы государства. В соответствии с ним Кабинет министров должен безотлагательно пересмотреть порядок комплектования вооруженных сил Украины и других военных формирований, созданных согласно законам Украины. А также доработать бюджет на 2015 год, предусмотрев приоритетность финансирования оборонных программ. В результате ночных обстрелов террористами в Донецке погиб один мирный житель. Еще четверо находятся в больницах с ранениями. Об этом сообщили в Донецком горсовете. Утром в городе относительно спокойно сообщения о происшествиях не поступают. Коммунальные службы ремонтируют повреждения коммуникации. Удалось восстановить электроснабжение поселка Грабари в Куйбышевском районе города. Его жители остались без света 1 ноября. На Донбассе резко активизировались российско-террористические войска. Эксперты группы информационного сопротивления связывают это с получением боеприпасов, доставленных на Донбасс так называемыми гуманитарными конвоями из России. За минувшие сутки террористы более 40 раз обстреляли позиции сил АТО. Наиболее напряженная ситуация в районе Дебальцева и на Донецком направлениях. Сложной остается обстановка и в районе Донецкого аэропорта, а также населенных пунктов Никишина, Чернухина, Орлова-Ивановки, Гранитного, Могилы-Остра и других. Ночью неоднократно были обстреляны наши позиции. Под минометные обстрелы попали блокпосты, опорные и наблюдательные пункты, расположенные в районе Никишина. Из стрелкового оружия обстреляли украинское подразделение в районе Чернухина. Огневые точки боевиков подавлялись ответным огнем. Наши действия заставляют террористов постоянно маневрировать и менять свои позиции. Около полуночи боевики из ПТУРа обстреляли наше подразделение в районе населенного пункта Березовое Донецкой области. В результате обстрела получили Учил ранение один военнослужащий. Он направлен в больницу. Российско-террористические войска развертывают силы и технику на севере Луганской области, наращивают группировку в районах Первомайска, Стаханова, а также Донецка, Волновахи, Гранитного, Новозовского. Также Россия продолжает перебрасывать границы с Украиной военных вооружений военную технику. Только за последние сутки в приграничные районы со стороны Ростова-на-Дону доставлено около 60 единиц бронетехники. На железнодорожную станцию Камен-Шахтинский в Ростовской области прибыл эшелон с 5-10 танками и 10 командно -штанками штабными машинами без опознавательных знаков. Еще 70 БТРов направляются в район российского Донецка. НАТО и ЕС не признают псевдовыборы в ДНР и ЛНР. Об этом во время совместной пресс-конференции заявили генеральный секретарь НАТО Йен Столтенберг и глава европейской дипломатии ЕС Федерика Магерини. По словам чиновникам, Россия показывает Западу, что не боится его. Так, войска НАТО в этом году больше ста раз перехватывали российские самолеты, которые вторгались в воздушное пространство государств-членов Альянса. Это втрое больше, чем за прошлый год. В НАТО отмечают, что Россия тренирует боевиков и поставляет им вооружение. Кроме того, в Альянсе фиксируют, как российские войска продвигаются к украинской границе. В последнее время мы наблюдаем, как российские войска приближаются к границе с Украиной. Россия по-прежнему поддерживает сепаратистов, обучает их и предоставляет оборудование. Кроме того, Москва поддерживает их с помощью российских спецслужб, которые находятся в восточной части Украины. Special Forces Russia. Парламент Эстонии ратифицировал соглашение об ассоциации между Украиной и Евросоюзом, а также аналогичные документы между ЕС и Грузией и Молдовой. На сегодня ассоциацию Украины и Евросоюза полностью подтвердили 6 из 28 стран. Это Румыния, Литва, Латвия, Мальта, Болгария, Словакия, а также Европарламент и Киев. Документ формально вступит в силу после того, как ее ратифицируют все страны. С 1 ноября еще до завершения процедуры началось ее временное использование. Нафтогаз перечислил российскому «Газпрому» миллиард пятьдесят миллионов долларов в счет оплаты поставляемых ранее объемов голубого топлива. Согласно достигнутым в Брюсселе договоренностям, «Нафтогаз» в общей сумме заплатит 3 миллиарда 100 миллионов долларов за 11,5 миллиардов кубометров голубого топлива, поставляемого «Газпромом» в ноябре-декабре 2013 и апреле-июне 2014 года. Решение об окончательных расчетах между сторонами за газ будет принято в стокгольмском арбитраже. В то же время брюссельские договоренности являются временным решением и не влияют на позиции сторон в суде. Вопрос энергосбережения в Украине как никогда актуален. Чтобы доказать, что наша страна обладает действительно впечатляющим потенциалом рынка возобновляемой энергии, украинские разработчики собрались на седьмой международной выставке энергоэффективности. Подробности далее в сюжете. На выставке представлены энергосберегающие лампы, котлы, печи и альтернативные виды топлива украинских производителей. Приехали сюда и изобретатели, которые уверены, что энергию можно не только сохранять, но и эффективно использовать. Николай придумал двигатель, который способен работать при температурах до минус 10 градусов и при этом давать энергию. Подобных изобретений в мире нет. Такой чудо-двигатель вполне можно использовать на больших ТЭС. Первое, где он может использоваться, это атомные тепловые электростанции не секрет, что там выбрасывается очень много тепла. Это каждый может видеть. Это реки, греющие, парующие зимой, или озера, или выбрасывается все в атмосферу. Чтобы не выбрасывать, можно использовать вторично. Я думаю, что можно удвоить производство электроэнергии на атомных станциях. Энергосберегающие технологии уже давно используют в европейских странах. А Украина пока только стала на этот путь. Но уже до 2020 года в планах правительства внедрить использование альтернативных источников энергии. Наша мета. пути цій угоді 11% заміщувати в энергобалансе. Наша цель – заместить 11% в энергобалансе альтернативными источниками энергии до 2020 года. Пока что мы имеем 3,8%. То есть это огромный путь, который мы должны пройти. Это замещение в тепле, электрике, это жидкое биотопливо в транспорте, это биоэтанол, биодизель, биогаз. Ведь мы видим, что в Европе все эти процессы давно не просто развиваются. Это уже давно запущенные механизмы работы, и работает на это вся промышленность. Поэтому мы взяли на себя такие обязанности. Механизмы работы, и работает на это вся промышленность. Поэтому мы взяли на себя такие заболевания. Впрочем, программа правительства предусматривает финансирование в 300 миллиардов гривен, и часть из них должна поступить от инвесторов. Организаторы выставки надеются, что представленное оборудование и технологии смогут привлечь в Украину необходимые средства. Вероника Сектым, Владлен Ноль, БТБ. Экспорт газа из России стремительно падает. В октябре Москва продала за границу почти 10,5 миллиардов кубометров голубого топлива. Это на 17% меньше, чем год назад и является самым низким показателем за последние три года. Причина эксперты называют газовую войну с Украиной. С начала сентября «Газпром» до контрактного минимума сократил экспорт в большинство европейских стран. Таким образом, Кремль пытается лишить Украину реверсных поставок. Всего же с начала года монополист экспортировал 125 миллиардов кубометров газа. Газа это почти на 5% меньше, чем год назад. Далее на БТБ смотрите анонс. До встречи. Правительственную программу замещения газа на предприятиях рассмотрит кабинет министров на очередном заседании. Итоги внеочередных парламентских выборов и перспективы работы Верховной Рады восьмого созыва обсудят политологи и социологи. Каким должен быть закон об особенностях местного самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской областей? Мнениями обменяются ведущие политологи Украины. Генеральный секретарь ОБСЕ Ламберто Дзеньер приедет в Украину. Визит главы ОБСЕ связан с ухудшением ситуации на Донбассе и сообщениями об обстреле беспилотников. Премьер-министр Нидерландов Марк Рютте посетит Малайзию. Он проведет переговоры о ходе расследования падения Малайзийского самолета на востоке Украины. США считают, что вон 777 сбили ракеты, запущенные с подконтрольной террористами территории. На повестке дня заседания Комитета ООН против пыток. Ситуация в Украине. Среди возможных вопросов юридические гарантии для заключенных политика предотвращения пыток, условия содержания в тюрьмах. В Париже состоится и церемония вручения самой престижной литературной награды Франции ⁇ Ганкуровская премия. Присуждается по итогам голосования членов Ганкуровской академии на специальном ужине в парижском ресторане ⁇ Дроа ⁇